И Рериха с Блаватской, и Маркса в «Капитал». Но как я целоваться, ни разу не устал. В Варшаве шло восстание, далекое сперва. Я целовался с Таней, где зелена трава. Страной из катапульты стрелялся Горбачев. Я целовался с Льюлькой до осенью причем. Бюджет поставлен к стенке кредитом МВФ. Я целовался с Ленкой под новогодний блеф. Ответил Чемберлену, как вечному врагу. От эхо во вселенной целуюсь не могу.